Привет, ребята! Как здорово, что вы еще тут! А автобус опаздывает! Нет, Джонни, ты опаздываешь! Из-за тебя мы опоздали на автобус, потому что мы не хотели ехать в парк аттракционов без тебя. О, мне жаль. Просто так получилось, что я хотел доиграть в новую видеоигру и потерял счет времени. На прошлой неделе ты проспал, а на позапрошлой ты не успел доделать домашнее задание. Джонни, почему ты всегда опаздываешь? Эй, ребята, я понимаю, что мы не можем поехать сегодня в парк аттракционов, но ведь мы можем прийти к тебе поиграть. Да, конечно, мы можем поиграть с моим новым мечом. Идемте. У меня есть кое-какие дела, а Джеку и Джилл нужно доделать домашнее задание, Мэри нужно покормить ягненка, а Полли прибраться в комнате перед прогулкой. Так, ребята? А? Ну... да, хорошо. Давай встретимся позже, Джонни. Хорошо, но приходите поскорее. Мы не сможем играть, когда стемнеет. До скорого! Боб, ты думаешь о том же, о чем и мы? Поскольку он наш друг, мы должны помочь Джонни понять, что время ценно. Но почему они так долго? Скоро совсем стемнеет. Привет, ребята. Вы опоздали. Мы уже не сможем играть в мяч. Прости, Джонни, мы совсем забыли о времени. Но вы же знали, что я вас жду. Могли бы и поторопиться. Ты тоже мог. Ты тоже мог, когда мы все тебя ждали. Теперь я понял. Ужасно, когда тебя заставляют ждать. Поскольку мы твои лучшие друзья, мы хотим помочь тебе понять, что время ценно для всех нас. Ты прав, Боб. Я не ценил ваше время и заставлял вас ждать. Это было плохо с моей стороны. Мне очень жаль. Я обещаю быть пунктуальным теперь. Спасибо за понимание, Джонни. Время ты не упусти, тщательно за ним следи. Чтобы вовремя прийти, ты всегда часы носи. Очень верно, друг мой. Соглашусь и я с тобой. Я не должен опоздать. Время ведь не будет ждать. А теперь, как насчет того, чтобы поиграть в настольные игры? Да! Время ценно, и когда ты приходишь вовремя, твои друзья счастливы, а ты можешь успеть сделать все, что хочешь. А вы будете следить за временем и никогда не опаздывать? Отлично! Желаю вам хорошего дня, классного настроения и чего-то нового. До новых встреч!